Я бодрствую, но вещий сон мне снится. Пилюли пью, надеюсь, что засну. Не привыкать глотать мне горькую слюну. Организации, инстанции и лица мне объявили явную войну. За то, что я нарушил тишину, за то, что я хриплю на всю страну, за тем, чтобы доказать, я в колесе не спится, за то, что мне не имется и не спится, за то, что в передачах за граница передает мою блатную старину, считая своим долгом извиниться. Мы сами без согласия, ну и ну, за что еще? Быть может, за жену, что, мол, не мог на нашей подданной жениться, что, мол, упрямо лезу в кап-страну и очень не хочу идти ко дну, и песню написал, и не одну, про то, как мы когда-то били фрица, про рядового, что над зод валится, а сам ни сном, ни духом про войну. Кричат, что я у них украл луну, и что-нибудь еще украсть не примену. И небылицу догоняет небылица. Не спится мне. Ну как же мне не спится? Нет, не сопьюсь. Я руку протяну и завещание крестом перечеркну. И сам я не забуду осениться, и песню напишу, и не одну, и в песне той кого-то прокляну, и в песню напишу, и не одну. Но в пояс не забуду поклониться всем вам, кто написал, чтоб я не смел ложиться. Ей-богу! Я вас всех не обману.